Локация съемок меняется чаще, чем выход новой серии моего любимого сериала. Привет всем, с вами видеоблог Дотлав и я Инна. А я Игорь Патихартов. И начнем мы непосредственно с новостей, которые касаются нашего университета. Проект «Разом можем больше» пропонует вам стать участником культурно-освятной программы, которая будет происходить в Польше на летних каникулах. Благодаря нему вы сможете узнать много про культуру, освіту и жизнь в Польше. Детальнее можете э, прочитать в описании до видео. Как вы знаете, есть такой международный чемпионат компьютерных талантов, который называется «Золотой байт». И в этом году он также состоится. Прийом заявок відкрити до 21 февраля. А тема цього називається мир. Всі хто хоче участвовать, можуть найти ссылочку внизу. 15 лютого Міжнародний день онкохворих дітей. Слірада вирішила створити базу донорів. Благодійний збір крові відбуватиметься з 9 по 13 лютого. Також відкритий прийом наукових робіт до видання Мон Зв'язок. Thematic naprígeno. Проблемы э, и развитие и улучшение э, национальной системы связи. Проблемы почтового связи. И производство, эксплуатация и технологии. К новостям IT. Гэб запускает в instagram свой сериал. Его можно увидеть, если подписаться на аккаунт бренда. Э, сериал будет выходить э, раз э, в неделю три э, месяца. То есть, в общем, это будет 12 серий. Название Spring Is World, и мне кажется, что рекламы там будет очень много. Но все же сериал в Инстаграме это не новая тенденция, так как уже есть несколько аккаунтов, которые снимают 15-секундные ролики. Одним из первых является сериал Desert Friends, который рассказывает о команде друзей, которые путешествуют, ну или точнее, потеряны в дальней галактике и пытаются найти свой путь домой. Машини – новий тренд гаджетів 2015 року. Ще в минулому році в грудні Google представила своє безпілотне авто, а вже в цьому році, в лютому, на свої права безпілотника заявила компанія Uber. А Apple ще не веде своїх сайтів імуніці. Представьте, що всі ваші карти могли б бути в одній. Будь-то дисконтна, або скидочна, або навіть пропуск куди-то. Все це в одній карті. Для этого была создана карточка Sweep, которая, кстати, борется сейчас со своими конкурентами на рынке, которые создают такие же практически карты. Sweep – карточка с экраном и кнопками, которая сможет, можно так сказать, записывать к себе все ваши карты. Максимальное количество карточек, которые могут быть на одной этой – 25 штук. И если вы хотите такую заказать, то вы можете сделать предзаказ прямо сейчас э, за 50 долларов. Потому что, когда карта выйдет э, в продажу, она будет стоить уже все 100. Вот так вот. Не забываем еще скоро День Святого Валентина. Скринка для Валентина будет находиться на первом поверхности университета. Также в Киевской галерее, которая называется Лавра, будет проходить э, UA Made Fest in Love, э, который э, будет в честь, конечно же, Дня Святого Валентина. И там будет все, начиная от тематических зон, заканчивая до определенного ярмарка, где вы сможете купить подарки э, своим любимым или кому-либо. Э, вот. А также в, в Киевском природотворчем музее э, будет специальная выставка фиалок в честь праздника. А тепер немножко о том, що буде происходить в нашому місті. З 13 по 15 лютого на НСК Олімпійській буде проходити виставка під назвою Любов української творчості. На ній будуть різні флешмоби та майстер-класи. Один із них серце добра. Коштуватиме це все 30 гривень. І всі кошти зібрані будуть йти на благодійний фонд допомога армії. В арт-центрі Якова Гретера буде нова виставка від художниці Валерії Тарасенко которая будет проходить с 12 февраля по 12 апреля в арт-центр Якова Гретера находится в ТЦ Большевик, если кто не знал. В Киеве відкриється кінотеатр тільки для українського кіно. Пам'ятаєте кінотеатр імені Чапаєва? де завжди було якесь артхаусне кіно, чи вічненяні фільми. Так от, в березні почнеться прокат українських фільмів. Ну а тепер немножко афиши. I'm not Lawrence Fishburne, you moron» или же Сэмюэл Джексон и Колин ферд которые играют uh, в новом фильме, который вышел 5 февраля Кингсман Секретная служба. Мне кажется, любое описание к этому фильму является уже неким спойлером, так что. Следующее, о чем хочется подметить, это великая легенда Никелодеона Спанч Боб Жизнь на суше, премьера которого также состоялась 5 февраля. И я думаю, тут я могу уже промолчать. 50 оттенков серого. Как многие, может, знают, 22 февраля состоится ежегодное вручение премии Оскару, которое проходить будет уже 87-й год подряд. И кинотеатр Кронверк Синема в ТРЦ Скаймолл сделал очень хороший подарок зрителям и фанатам. С 19 февраля будут демонстрироваться фильмы, которые, которые являются номинантами на различные премии «Оскар». И поэтому вы сможете посмотреть такие проекты, как «Исчезнувшая», «Стражи Галактики» или «Интерстеллар» с 19 февраля. С вами были ведущие видеоблога Тут Лайф. Ставьте пальцы вверх, лайки и пока!